П'ятницю 12 липня знімальна група телекомпанії Жовті води відвідала жовтоводську ТЕЦ, на території якої наразі проходять ремонтні роботи по підготовці до наступного опалювального сезону. Про види робіт та етапи їх виконання докладніше нам розповів директор тепломереж Олександр Плис. На даний момент на нашому підприємстві виконані роботи. У нас вже підготовлені повністю 8-й, 9-й котли ПТВМ до к опалювального сезону. Сейчас как раз за спиной проводится реконструкция, не реконструкция, а капитальный ремонт здания котельной ПТВМ. То, в каком состоянии здание это находилось, и сейчас вы видите, в каком состоянии восстанавливается кирпичная кладка, будет восстанавливаться кровля на этом здании, ну, здание к отопительному сезону будет полностью подготовлено. Это такие большие глобальные работы, которые проводятся КП теплосеть на ТЭЦ. По городским тепловым сетям проведены гидравлические испытания в мае месяце. У нас две больших проблемы – выводы по улице Кропоткина, основная магистраль, и на улицу Хмельницкого. На улице Кропоткина работы уже начаты по восстановлению, на улице Хмельницкого будут начаты в течение двух недель. Там сейчас проводится согласование со службами и с владельцами земельных участков. По ремонтным работам вы укладываетесь в сроки? Да, предприятие укладывается в сроки по ремонтным работам. Единственное, конечно, очень бы хотелось получить больше финансирования, но, к сожалению, ситуация с городским бюджетом не позволяет надеяться на значительную помощь города. Поэтому приходится еще раз обращаться к желтоводцам. Пожалуйста, просмотрите свои долги. Наверное, на этой недельке вывесим на нашем сайте реестр лицевых счетов с текущими долгами. Каждый может зайти, посмотреть, узнать свою задолженность, если будут какие-то вопросы, обратиться в расчетную группу. Ну и принять, принимайте, пожалуйста, меры по погашению данной задолженности. А какая стоимость данных работ, которые проводятся сейчас? Ну, ориентировочная стоимость, понятно, что во время ремонта ну, конкретно здания Котельная ПТВМ порядка полумиллиона гривен. Ну, ориентировочная, потому что во время проведения ремонтов... Возникают какие-то дополнительные объемы работ, поэтому при, примерно так. Хотя это без стоимости кровли. Кровля, конечно, будут значительные средства занимать, потому что хотим сделать скатную кровлю. В свое время поднимался вопрос об аренде некоторого имущества и оборудования. Опять, скажите, пожалуйста, кто на данный момент является арендатором и что выполняется этим арендатором? Может, какие работы, изменения? Да, в декабре прошлого года был подписан договор аренды по ООО компании «Энергопрогресс». Она зарегистрирована у нас в «Желтых водах». Это дочерняя компания Донецкого энергоимпекса. В настоящее время компания руководит заслуженный энергетик Украины Григорий Алексеевич Куденко. Работы по территории ТЭЦ проводятся данной компанией. В частности, сейчас ведутся работы по второму подъему углеподачи. Восстанавливается один из котлов. Но я думаю, представлю Григорию Сеевичу вам, и он более подробно расскажет о работе своей компании самостоятельно. А ваше мнение, это для города нужно? Да, это для города в любом случае нужно. Вкладываются очень большие объемы денежных средств в капитальные ремонты на предприятии. Желтоводская ТЭЦ не пойдет по тому пути, по которому пошел Южный радиозавод. Видите, что там сейчас происходит. Я понимаю, что некоторые люди очень надеются, что ТЭЦ у нас в городе не будет. Но она будет работать, будет существовать. Будет работать два предприятия на промплощадке ТЭЦ. И коммунальная, и у компании «Энергопрогресс». Люди уже фактически работают и готовятся. Ну, к этому отопительному сезону они, конечно, не успеют подготовить, но к следующему у них есть все шансы поставлять на город тепло с энергетических котлов и возобновить за выработку электрической энергии. А по тарифам это как-то отразится? В любом случае, вы сами понимаете, газ сейчас очень дорогой, и выработка тепловой электрической энергии на газу, на угле, на водноугольном топливе, которое планируется, значительно дешевле будет. Поэтому ну, есть вопросы и проведения капитальных ремонтов, за счет экономии это средств тепловых сетей городских. Есть вопросы по восстановлению горячего водоснабжения в городе. Как бы все это можно решать. Я не скажу, что тариф будет дешевле, потому что тариф устанавливает НКРЕ. Действующий тариф нас уже устраивает, так скажем, процентов на 70. Возникает большая разница в тарифах, но мы специально, в принципе, не подаем пока тарифы на пересмотр потому что есть надежда, что стоимость геокалории, получаемой от энергетического оборудования, от арендаторов, буду значительно ниже, и за счёт этого снижения стоимости мы просто компенсируем свою. Співзасновник компанії Енергопрогрес Наталя Колесник детальніше розповіла про переваги роботи на альтернативному джерелі енергії водно-вугільній суміші. Ми будемо на першому котлі переводити перший котёл, ремонтировать его, восстанавливать и переводить на сжигание водоугольного топлива. Преимуществами, которые является более низкие выбросы. в атмосферу, то есть это экологическое преимущество основное, а также экономическое преимущество вот, по сравнению с сжиганием газа. Нам вот, нами начаты уже работы по проектированию. Будем восстанавливать, ремонтировать этот котел вот, и планируем а, к, в течение, ну, до года запустить этот котел. В течение 10 месяцев у нас реализация проекта. Вот такие наши планы вот в части внедрения водоугольного топлива. А как население почувствует вашу работу? Будет ниже тариф на тепло? Да, конечно, потому как газ, естественно, цена на газ дешевле, цена на уголь дешевле, чем цена на газ, и поэтому на стоимости гигакалорий это отразится в позитивную сторону. А вы можете сказать приблизительную сумму, вот сколько будет стоить вам это все воплотить в дело? Сейчас в процессе проектирования будет определена сметная стоимость проекта. Вот эти работы сейчас начаты и будет определена сметная стоимость проекта. И вот. Вы видите перспективы сотрудничества с нашим, с нашим городом? Да? да, конечно, я вижу перспективы. Во-первых, это... Соціальний ефект для міста, робочі также також це економічний ефект, уменьшение стоимости гігакалорій і соблюдення екологічних норм на должном уровне. З технічними аспектами реконструкції ознайомив директор компанії Енергопрогрес, заслужений енергетик України Григорій Куденко. Ви зараз знаходимося в цехі, в котельному цехі, бувший ТЕЦ, де ми ведемо роботи по ремонту и восстановлению котла номер 4. Рядом вот это оборудование, которое вы видите, это дымосос котла номер 4. Внутри дымососа и внутри газохода находятся люди, которые вырезают старые, сгнившие, поврежденные металлоконструкции. Вот. Вон мы везде расписываем, где какой кусочек вырезать, где какой деть. Вот вы уже передо мной видите здесь то же самое, вырезанные, вчера вырезаны, сегодня еще не убраны те куски, которые есть. Сейчас мы занимаемся ремонтом вон, это самое, вентиляторов, дымососов и другого оборудования, которое нужно для пуска котла. Конечно, состояние оборудования убитое, но за многие годы неиспользование и э, значит, доведение ну, со старых времен. Не работал ни котельные агрегаты, ни турбины не работали. И э, с момента перевода на газ вообще на это оборудование не обращали внимания. Поэтому нам приходится сейчас достаточно трудно. Э, мы, вон у вас с пакетами лежит, оборуд... лежат пакеты новых труб, которые были завезены. Сейчас мы подойдем к котлу, вы увидите, демонтированный полностью раздетый демонтированный котел мы его сейчас заканчиваем демонтаж и значит приступаем к восстановлению уже значит поверхностей нагрева и значит поверхностей дымохода я думаю на эту работу уйдет не меньше года все вместе плюс еще турбины плюс проведение в порядок мы вам покажем все оборудование недостроя, которое было. Ну, свежий воздух смотрит сверху, дождики текут. Здесь на этот цех дождики текут. Если у вас есть желание посмотреть на крышу, там то же самое. Все, что было железное, демонтировали. Мы специально оставили кусочек еще на крыше, не демонтировано. Для того, чтобы хотя бы было воспоминание, в каком она виде. Вот. Ну, что вам хочу сказать. То же самое выйдите сюда на галерею значит, наклонную эстакаду, подземную галерею. Ну, состояние ужасное, но восстановить можно. Чем мы и занимаемся? Вот. Мы сами рисуем проекты, у нас э, сертифицированные проектанты, мы сами имеем сертифицированных и, значит, монтажников, имеем подрядчиков, то же самое высококвалифицированное. Вывозим отсюда горы мусора, значит, э, используя Ваш, значит, ваших ну, штатных желтоводских скажем, специалистов и организаций. Значит, ну, пока у нас идет все в рамках программы при полном контакте с местными органами власти и с местными предприятиями. Мы привлекаем специалистов только тех, которые ну, не специфические в желтых водах. Например, монтажники у нас свои, вот. слесаря ремонтники у нас свои. Почему у нас корпорация, имеются свои э, предприятия, имеющие аналогичное подобное оборудование, вот, типа вот этих вентиляторов, дымошосов. Видите, человек вот сидит, вот. это приехал с города Стаханова. Такие же специалисты сидят в газоходах, то же самое вырезают старое, ставят новое. Вот. Ну, будем надеяться, что... В ближайшее время, не к этому отопительному сезону, а к следующему отопительному сезону, что наша станция живет и будем давать людям в желтых водах тепло и вырабатывать электроэнергию. И еще получать дополнительно стройматериалы. Я думаю, что у нас сразу тогда количество рабочих мест умеет увеличиться. Ну, сейчас, так как у нас идет, достаточно хорошо взаимодействие наше, на выкупленном нам за счет выкупленного нами оборудования город выполнил бюджет в прошлом году но мы не э, крезы такие денежные мешки это эти деньги взяты то же самое в банках кредит. если мы не вложимся в сроки и не сумеем сделать правильно, то у нас будут большие проблемы. Поэтому наша общая с вами задача сделать все качественно хорошо и быстро и восстановить работу всех машин и агрегатов, чтобы они приносили городу прибыль. В принципе, мы вышли с вами вместе с Александром Леонидовичем на правильный путь постановления работы оборудования. Я хочу еще пожелать всего хорошего жителям города Желтые Воды. Большое спасибо сказать городскому совету, который... Ну, Прийняв нас і зрозуміло. ну а ми постараємося оправдати ваші Олександр Плес зазначив, що обладнання ТЕС в жодному разі не буде здане на металобрухт. Виконуються всі можливі роботи по його відновленню і здачі в експлуатацію. На підприємстві проходить повна реконструкція. підприємство не режеться металолом, не продається. Воно буде працювати, відновлюється і приносити пользу і жителям міста. І тим. Кто на нем работает? На данный момент мы разбираем котел, топку, потому что там в принципе ничего живого нету, не осталось. Единственное, что может остаться, это наверху барабан. И то будем смотреть. Потом это все будем восстанавливать. Ничего не выбрасывается. Трубы все слаживаем. Куда-то они еще на металлоконструкции, это все пригодится. Так что все, все лежит на месте. Вот это вот техническое состояние ну, тех труб, которые мы снимаем. Ну, которые мы демонтируем вот. каждая трубочка каждый пакет вот перевязывается пломбируется сдается под охрану вот. на металлом ничего не увозится потом перепроверяется вот и используется в других целях ну, типа вот эти вот поелы дорожки что мы построили там и так далее значит вот это значит все горелое все негодное вот это такое вот состояние значит Реально части труб. То есть в одном месте вот так вот сгнила, в другой части не заняла. Сваривать трубу в котле нельзя. Поэтому мы все отбраковываем, все ставим. Вот обратите внимание, видите, это же самая труба, вон ее кусочки. Вот. Поэтому мы ничего не выбрасываем, все отбраковываем, все смотрим. И где нужно, значит, мы будем использовать, если можно, после экспертного заключения. Где нельзя, значит, не будем использовать, будем сдавать на металлолом. Но только то, что нельзя. Это и есть ржавчина такой толщины на элементах конструкции. То же самое, мы весь кирпич мусор вывозим, кирпич весь складываем на поддоны, тот, что, возможно, куда-то ну, в котел уже не поставишь, а куда-нибудь на другие конструкции тоже применяем. Значит, покупаем новое, используем старое. Обратите внимание на вот эту с той стороны наклонную эстакаду, если вы увидите. Там тоже увидите вот то, что она была. Э, демонтировали все гнилое, все плохое, и все потихоньку приводим в порядок. Я думаю, значит, станция оживет. А какой срок? Ну, я, я так думаю, к этому отопительному сезону, вы же видите, какой объем работы. Не успеем ни к чему, а к следующему отопительному сезону постараемся успеть. И в течение года будете вести работу? Да не в течение года мы уже ведем работу, значит, полгода. И значит, в отопительный он, сезон? Просто. Да, и в отопительный сезон, и зимой будем вести работу, и все здания приводить в порядок, и оборудование. Мы будем очень стараться, но очень большой объем. Вы видите перспективу сотрудничества с нашим городом? Конечно. Если бы мы не видели, мы бы сюда не приходили. Вы не разочарованы, вы хотите Нет. вкладывать? Деньги, я да? только да. разочарован в одном, в объеме работы. Мы, честно говоря, не ожидали, что такой огромный объем работы. А сотрудничать с городом, я думаю, ну, я встречаю везде было желательное отношение. Встречаем. Весь наш персонал хороший. Поддержку города, поддержку теплосети, поддержку мэрии и поддержку депутатского корпуса. Вы говорили, можете пригласить к себе на работу и житоводских работников. Да, так? да, Кого? да. Только у нас отличие другое. Нам не надо ходить на работу, у нас надо работать. А какие специальности вам нужны? Что? Каких специальностей работники нужны? Мне нужны инженеры электрики, техники электрики, рабочие электрики. Нужны. Мне нужны каменщики, штукатуры. Значит, если мы с удовольствием примем на работу, но только с одним условием. Не ходить на работу, а работать. Вот. И брак не делать. Какая зарплата? А, а зарплата зависит от квалификации. А зарплата будет ну, выше средней по городу а точно каждый человек, значит, советские старые методы, что мы платим за то, что вы приходите на работу, и один работает, а другой ходит, у нас не проходит. Мы, я уже видите, какой старый высый, и я все знаю, поэтому у меня очень большой опыт, и отказываюсь платить тем, кто не работает, даже своим. И куда можно обратиться желающим у вас работать? Нам сюда можно, мы здесь, на этом на же адресе. Да, на ТЭЦ, мы здесь находимся. Здесь у нас есть заместитель, мой, который занимается кадрами. Вот, и с удовольствием будем принимать. Но еще раз говорю, выборочно, если приходят ваши специалисты, ты что сделал, я закончил, учился, да. Починаєш справді, чому ти вивчився. Отже, якщо ви маєте необхідну кваліфікацію та досвід роботи, звертайтеся до адміністрації компанії Енергопрогрес, що знаходиться на території Жовтоводської ТЕЦ. Всіх нинішніх працівників підприємства, всіх ветеранів, які вложили багато сил, здоров'я в те, щоб ця станція працювала, существувала. З юбилеєм нашим 55 лет ТЕЦ. довольно знаменательная дата, большая, и она совпала как раз именно с реконструкцией предприятия, как бы предприятие сейчас получило второе дыхание, свое новое развитие. Поздравляю всех работников, всех ветеранов, всех, кто работал на этом предприятии с праздником. Желаю крепкого здоровья, счастья. И предприятие будет работать и обеспечивать город тепло.